волю Божию познают несколькими путями. Через духовника есть путь познания, познания воли Божией. Есть познание воли Божией, что да, человек в каких-то условиях таких находится, что он как-то не может сам брат, что младенца спросит. И он может открыть ему Бог через него волю Божию. А бывает такое, что как эта мера духовного совершенства уже есть в человеке, что он эту волю Божию спрашивает в молитве. Как преподобный Силуан, Лафонский там молился, и Бог открывал ему. Ну это не то откровение. Это буквально, что Бог явился ему, сказал: "Ты вот, милый, то делай, то делай". А вот Бог вкладывает мысли. Первые мысли на воле Божьей. Но ну, это уже для того, чтобы там понять, какая первая, какая вторая. Это, это уже надо иметь определенный духовный уровень. Потому что у нас у меня еще в голове. Не знаю, какая первая, какая-то, все там <laughs> бурлят, вот, и, и там не разберешь, что, что от Бога, от плоти или от дьявола. Надо делать выбор с воли Божьей через молитву, то молиться даже при таком состоянии, какой у нас есть, вот это сумбурное состояние, молиться и Господи. Ты сам знаешь, как и Бог управляет тобой, что даже и не мысли там, и вроде и мысли не было там понятной какая там, и, а что-то Бог так направил, что раз и сделал правильно. Вот. Но ну, Бог умеет это делать.